Ну, прежде всего, я хотел бы начать соболезнования семье Олега Бабаева. Это был хороший мой приятель. И сегодня, наверное, футбол был на втором плане. Светлая ему память. Соболезнования семье, руководству, клуба поэтому э, футбол немножко был омрачен. Вы побачили стартовый склад, протокол сдавалось сильно. Там практически все, кто был суперкубок, плюс Ермоленко на лаве запасных. я не удивился, потому что у Ермоленко были проблемы после суперкубка небольшие. И не может же команда играть 11 игроками, когда многие тоже Цюриков не попал в заявку. И поэтому это абсолютно нормально. И команда ж не, не играет под одного, один Ермоленко. Нормально. И Калитвинцев получил достаточно на игровой практике тоже кравец, я надеюсь, что скоро будет забивать. Вот забил, забил Безус. Значит, критика не прошла даром, старается, дается. Рыбалка очень хорошо играет на этой позиции. Мне кажется, что это то, что надо сегодня, прежде всего, киевскому динамо это обезопасить свои ворота. А уже в атаке у нас огромный потенциал. Всё. Еще раз хочу сказать, что сейчас вот Лэнс возвращается, завтра начнет работать. Бакани, я думаю, максимум там 10-12 дней. И август месяц, гармаш. Гармаш – это потеря в середине поля. Огромная потеря – это скорость. Мы проиграли шахтера, считай, только потому, что мы проиграли за счет скорости в центре поля. Гармаш – это огромная потеря. Это ощущалось и в прошлом сезоне, когда он был больной. Но все, он уже в общей группе. И хорошая живая конкуренция – это очень хорошо. Сейчас же есть ситуация с Олегом Бахиным. Зараз все просто не понимают, в какую сторону кто-то ваш, кто-то Олега Владимировича. Какая ситуация, как далее? Не надо ни в мою сторону, я не призываю чтобы не в сторону Олега Владимировича четко есть прописанный контракт результат говорит сам за себя он решил выбрать такой путь ну что ж мы пройдем этот путь и лишний раз Олег Владимирович окажется в той ситуации что ему не надо было это делать Я уверяю вас, що э, футбольний клуб Киев» Київ, э, по тому як прописан контракт, не должен ему ни одного центру. А ви можете якісь відкрити секрети? Просто перший сезон, якщо нище другого місця можна було автоматично звільнити. Що зараз? Автоматично. Второй сезон не попадання в лігу Чемпіонів, автоматично звільнити. Я його освободил після «Шахтера», хочу подчеркнуть, не освободил, а предложил подати прошение об оставки. Э, Довго видно думав, пока йшов. от раздевалки э, на пресс-конференцию и в эмоциях сказал, что я его отстранил. Но даже если бы Олег Владимирович, свой весь гений, который у него был на тренерском мостике, применил бы и команда «Динамо Киев» выиграла бы все игры, мы же не можем влиять на те игры, которые сыграли наши соперники. Они как сыграли, так и сыграли. Все игры, то команда «Киевская Динамо» была бы на третьем месте. Где автоматически следует увольнение потому что команда не попала в зону Лиги чемпионов. Если Олег Владимирович не умеет считать, то ему надо пройти курсы математики, хотя бы начальных классов.